В комментарии мы серьезно готовились к Кировограду. знали, что ну, у них поменялся последний экватор, поменялся тренер, очень квалифицированный, специалист пришел и, по победу и две победы у команды было. Мы эти две игры разобрали, готовились, как нам показалось, знали, как противодействовать мере и не отходя от своих принципов этой игру. Ну, я считаю, что нам удалось. Конечно, там были моменты, но опять же тяжело. Очень ребята. Солнышко у нас все у нас все время прохладно было, солнце вышло, естественно, что я потом по состоянию и ваших, футболистов видно было, что тяжело, очень тяжело. Ребята молодцы, В лишний раз хочу, не, не, лишний, а еще раз хочу поблагодарить наших футболистов. Ребята молодцы были выиграли игру. И мы так мы настраивались. Очень я хочу сказать серьезно, потому что у нас мы думали ездим, но выезде у нас поражение были. Я считаю, что мы на правильном пути всем здесь футболисты, и руководство тренера. Да, еще хочу поздравить наших болельщиков с победой. Нам, для нас это очень важная победа. Или же вы в первые сказали, что они будут честны? Нет, в мы так и обрели, там очень коллективы подсказали ребятам. Как. Но я же все хочу сказать, что, во-первых, погода, солнце, жарко, у нас все равно прохладно. Это, естественно, сказано, сразу немножко поплыли. И первый тайм, я думал, нам что во-вторых, первый тайм у нас... Да, по еще ну, раз, я личный раз еще хочу поблагодарить да, ребят, что такое тяжело, но все равно все, а, когда тяжело, все в, выполняли в отходах, играли, я говорю, оборонялись, но мы, мы, мы выигрывали еще. Нам народ да, да, мы стали играть больше так, сами потом видели, когда тяжело за да, Ну, значит, тоже правильно, молодцы, ребята, выполнили все. А какие задачи стоят перед вашим А на, на ваше мнение, какие команды сейчас реально могут претендовать на выход премьеры по вашему? все рядышком, все, но ну, два которые очень хорошие.